Я уверен, вы наверняка видели эту рекламу. Герасим все греб да греб. Вот уже Москва осталась назади. Потянулись луга, поля, рощи. Наконец он выпрямился. Поспешно поднял Муму над рекой и в последний раз посмотрел на нее. Был бы тогда ВТБ. Герасим, вы же работаете за четверых. Станьте самозанятым с ВТБ. Автоматическое формирование чеков и расчет налогов. Работайте на себя, и не надо ни от кого зависеть. Спасибо. Отличные лодки. На мой взгляд, это самая тупая и нелогичная по сюжету реклама. Причем здесь Герасим, который поплыл топить Муму и банк. У авторов этого шедевра с фантазией явно проблема. А у ВТБ совсем нет вкуса, если заплатили авторам за эту работу. А вы как думаете? Делитесь в комментариях.